Здравствуйте, меня зовут Филина Валентина. Я хочу сейчас поделиться своим собственным результатом, не только своим собственным результатом по здоровью. Я пользуюсь продукцией компании «Феникс», которая основана в основе которой лежит кардицепс. И с такой продукцией я, в принципе, знакома уже 7 лет. Хотя компания «Феникс» на рынке с этой продукцией 2 года. Но на протяжении 7 лет я пользуюсь кардицепс содержащей продукцией в жидкой форме. И сегодня я могу сказать о полноценном результате по своему здоровью. Дело в том, что я в прошлом работала на химическом предприятии, завод пластических масс. И утратила свое здоровье настолько, что был диагноз мой бронхоэктатическое заболевание и с дальнейшим осложнением на верхнюю долю левого легкого, уплотнение. Я лечилась не только в Казахстане, потому что химическое производство было в Казахстане, но и в России. И последующее мое лечение было в Московской научно-исследовательской клинике пульмонологии, где, в принципе, сказали, что я неоперабельная и что, в принципе, надежды на то, что я могу справиться с этой проблемой, у врачей нет. И сказали, может, вы найдете какой-то способ. На этот момент я уже пользовалась продукцией из кардицепс содержащей и потихоньку восстанавливала функции своего организма. Я хочу сказать сразу, что это был постоянный кашель, круглосуточный. В сутки мне удавалось, может, час-полтора, в лучшем случае 3 часа поспать. И не спала, конечно, моя семья, потому что это был приступообразный кашель. Максимум на 2-й этаж я могла подниматься, потому что была дикая одышка. Если учесть, что я до 40 лет занималась спортом. Я очень хорошо плавала в море, жила на берегу Каспийского моря и занималась в тренажерном зале. Но в связи с этим заболеванием на 2-й этаж мне было сложно подниматься. Я уже не говорю о том, что больше 3 килограмм сумку было поднимать мне очень тяжело, задыхалась. И было кровотечение горлом. И когда мне один уникальный человек познакомил с этой продукцией, Тазбулат Миргалиев, за что ему буду всю жизнь благодарна, я начала пить эту продукцию безмерно. Кто-то говорил о каких-то дозировках, и для меня они не существовали. Я очень хотела жить. У меня 3 детей, и я понимала, что мне нужно цепляться за жизнь любыми путями. На тот момент кишечник не работал. 3-5 дней не ходить по большому в туалет — это было нормой. Головные боли системные, раздражительность, бессонница, бессилие, пониженный гемоглобин, давление 60/40 или в лучшем случае 90/60, но это супер хорошо. И вот на сегодняшний момент диагноз, о котором я проговорила, снят полностью. Есть заключение медицинских учреждений. И вы сейчас слышите, я не кашляю. Я сегодня могу подниматься на 7-й этаж в легкую. У меня нормально работает кишечный тракт. Я сейчас сплю как младенец. И что такое головные боли, я полностью забыла, слава Богу. Я забыла название лекарств, которыми 7 лет кормилась. Я в них больше не нуждаюсь. Благодаря продукции на кардицепсе. Но вот продукция компании «Феникс» меня поразила больше всего. Это наиболее, видимо, высокие технологии по сравнению с той, что я пила до этого 5 лет. Именно вот эта продукция дала мне быстрое выздоровление, быстрые результаты. Но я хочу сказать, что этой продукцией пользуются и мои дети. У меня 3 детей и также внучка. Вот внучка родилась с диатезом, аллергическим диатезом. И в 3 недели я лично ей капала покапельно эликсир «Феникс». Я мазала ей щечки, я мазала те места, где у нее покрывалась корка от аллергии. Девочка майская, поэтому в лето у нас это все просто расцветало.
И уже в 6 месяцев ребенок ел все, что хотел, фрукты, овощи. И, в принципе, про вот эту аллергию мы забыли. И я знаю твердо, что этой продукции нет побочных действий, потому что иногда моя внучка выпивала втихую по флакону эликсира Феникса. Видимо, у нее была такая потребность в продукции. Я хочу еще поделиться таким результатом. У меня есть средняя дочь, которая сейчас 26 лет, ревматоидный полиартрит с 3-летнего возраста, в очень сложной форме. В 15 лет ей сказали, что это хроническое заболевание, и у нее лично уже не будет возможности быть здоровой. И вот сегодня это заболевание полностью снято. У нее прекрасно работают сейчас суставы. Крайне редко на погоду когда-то что-то, какие-то предпосылочки о том, что где-то какой-то сустав может ныть. Раньше это были дикие боли, ребенок ночами не спал. Мне как маме было смотреть на это, без слез я не могла на это смотреть, я ей помочь ничем не могла. И вот эта продукция вернула и мою дочь тоже к нормальной, полноценной жизни. У нас очень много результатов в семье по здоровью. У меня младшая дочь попала в аварию, и когда были переломы, травмы и операции, очень быстро именно у нее срослись все косточки после операции. Были другие тоже в палате лежали с подобными травмами, но именно у нее было замечено, что очень быстро заживали ткани, где были разорваны после этой травмы, и после операции, потому что повторные операции нужно было делать. И именно у нее на коже рубцы из синих переходили в нормальный цвет кожи. Я просто хочу сказать, что это дар Божий, эта продукция. Я все время говорю, если бы не человек, имя которому Тасбулат Миргалиев, не познакомил бы меня с этой продукцией, я бы не поверила. Вот первое было хвататься за что-то. Если бы я тогда отвергла или засомневалась, я точно знаю, в лучшем случае я была бы инвалидом. Но сегодня я полноценный, нормальный человек. Спасибо. Желаю всем здоровья. Желаю каждому найти свою возможность быть здоровым.